Здравствуйте, смотрите в сегодняшнем выпуске. Президент Туркменистана объявил строгие выговоры Хакиму и заместителю Хакима Ашхабада. Герой Туркменистана, космонавт Олег Кононенко получил поздравления от президента Сердара Бердымухамедова и национального лидера туркменского народа. В Ашхабаде открыта продажа билетов на международный хоккейный турнир и другие новости. Президент Сердар Бердымухамедов объявил хакиму туркменской столицы Рахиму Гандымову строгий выговор за ненадлежащее исполнение должностных обязанностей, ослабление контроля за подведомственными структурами, а также допущенные недостатки при проведении работ по благоустройству и очистке. Кроме того, глава государства объявил строгий выговор с последним предупреждением заместителю хакима города Ашхабад Байраммурату Гурбанову. Президент Сердар Бердымухамедов и национальный лидер туркменского народа, председатель Халк Маслихаты Гурбангулы Бердымухамедов направили герою Туркменистана и Российской Федерации, инструктору-космонавту-испытателю, командиру отряда космонавтов Государственной корпорации по космической деятельности Роскосмос Олегу Кононенко сердечные поздравления по случаю профессионального праздника Дня космонавтики. В Вене прошло заседание австрийско-туркменского общества, в ходе которого обсуждались вопросы развития взаимовыгодного двустороннего сотрудничества. В заседании приняли участие члены правления и участники общества, руководители австрийских компаний, а также представители туркменских компаний, подключившиеся онлайн из Ашхабада. Почетным гостем встречи стал посол Туркменистана в Австрии Хемра Аман-Назаров. Глава австрийско-туркменского общества Неда Бергер выразила искреннюю благодарность национальному лидеру туркменского народа Гурбангулы Бердымухамедову за подарок, который она получила в честь своего юбилея. В Москве состоялась международная научная конференция на тему «Вклад туркменского поэта, философа и мыслителя Востока Махтумкули Фраги в мировую литературу». Форум стал важным событием в ряде мероприятий, проводимых в России к 300-летию классика туркменской литературы при организационной поддержке посольства Туркменистана. В ходе конференции прозвучали стихи великого мыслителя и поэта, профессиональные музыканты исполнили песни и романсы туркменских композиторов на стихи Махтумкули. В ходе встречи посла Туркменистана в Армении Мухаммедгельды Аязова и руководителя аппарата премьер-министра республики Арайка Арутюняна была рассмотрена возможность активизации культурно-гуманитарных связей. Стороны обсудили перспективы развития торговых отношений между двумя странами за счет использования транспортно-логистического потенциала Туркменистана. В Букингемском дворце король Карл III получил первые экземпляры новых банкнот с его изображением. Эти купюры, которые поступят в обращение в июне, знаменуют собой новую веху в истории британской монархии. На церемонии вручения присутствовали управляющий банка Англии Эндрю Бейли и главный кассир Сара Джон. Король Карл III будет изображен на всех номиналах банкнот – 5, 10, 20 и 50 фунтов. Согласно традиции, первые экземпляры новых банкнот с номерами 00001 были вручены монарху. Мальта рассматривает возможность использования дирижаблей в качестве общественного транспорта. В ближайшем будущем жители и гости острова могут получить возможность совершать воздушные путешествия на дирижаблях до соседнего острова Гоза и даже до Сицилии. В настоящее время добраться с Мальты на Гоза можно на пароме, а до Сицилии на пароме или самолете. Внедрение дирижаблей позволит сократить вредные выбросы на 90%. С 15 по 20 апреля Государственный комитет Туркменистана по физической культуре и спорту проведет в Ашхабаде международный хоккейный турнир. Матчи состоятся на малой и большой аренах спортивного комплекса зимних видов спорта. Торжественная церемония открытия состоится 15 апреля. Билеты на матчи уже доступны для приобретения в кассах спорткомплекса, торговых центров Ашхабад и Беркарар. Стоимость одного билета составляет 25 манатов. В турнире примут участие хоккейные команды из 10 стран – России, Белоруссии, Ирана, Турции, Узбекистана, Казахстана, Киргизии, Омана, Бахрейна, а также Туркменистана. Туркменская шахматистка Джемала Вездурдыева показала выдающийся результат на 17-м открытом международном шахматном турнире «Мемориал Георгия Акзамова» в Узбекистане, заняв первое место среди женщин в сильнейшей группе А. В ходе турнира Джемала Вездурдыева одержала победы над известными гроссмейстерами, такими как Алексей Александров из Беларуси, Игорь Ягубов из России, а также над чемпионкой мира до 14 лет Афрузой Хамдановой из Узбекистана. На сегодня это все. Желаю вам хорошего завершения дня. Увидимся завтра. И не забывайте, что Туркменпортал – ваш самый надежный источник новостей.